считаю, что буржуазный строй, независимо от того, это Кучма, Янукович, Ющенко, либо это существующий режим, это все буржуазный режим, который приносит только беды народу Украины. Поэтому так я, такую позицию я занимал, занимаю и, наверное, буду занимать в дальнейшем. То есть сейчас вы э, вот, практически говорите, что ну, вы продолжаете называть этот строй фашистским сейчас, у власть Сейчас национал-фашистский режим. Э, вот вы в феврале месяце еще призывали, создавали народное ополчение, так сказать, вот это было в социальных сетях и в интернете, вот это будем говорили, на митинге. Вот где сейчас эти ополченцы, которых вы набираете? Все эти ополченцы, они у нас работают, существуют, Называлось это э, не Народное ополчение, а АДНД, сокращенно Антифашистское Добровольное Народное Неоруженное Движение. Народное ополчение. Вот так оно называлось. Ну и, естественно, мы его создавали для... Прежде всего, когда увидели, что последняя э, так называемая революция направлена против левых сил, для того, чтобы обеспечить... Э, защиту, прежде всего, членов партии, помещений, ну и тех людей, которые нас поддерживают. Вот вас называют сепаратистом. Вам это обидно? Сепаратист это, э, ну как, не, не, обидно, я считаю, что это э, неправильное название, поскольку коммунисты никогда за отделение не было. Сепаратизм, сепарация это отделение или разделение. Сепарация на молока, там на, на простоквашу там и на сливки. Мы же за объединение. Националисты всегда за разъединение какой или отделение какой-то нации. Мы за объединение, за интернационал. Какое объединение? Объединение. Ну, на том этапе, вот на сайтах там говорили, что мы выступали за таможенный союз. Мы выступали действительно за тесное сотрудничество с Белоруссией, Россией и Казахстаном на том этапе, когда пытались уйти в Европу. — А, федерализация ваша предыдущей? — Федерализация — это э, один из пунктов нашей программы, Компартии, которая утверждена Министерством юстиции, Министерством юстиции. Тогда претензий по этому не было. — С вами общались представители службы безопасности Украины перед тем, как вы стали депутатом городского совета? — Да, общался. Дело в том, что я же как потенциальный противник государственного строя, буржуазного государственного строя, независимо. Это Кучма, Янукович. Я за социалистическое государство. Поэтому, естественно, служба безопасности Украины стоит на защите конституции этого буржуазного государства, законов. Поэтому она отслеживает и контролирует всех людей, которые потенциально могут создавать угрозы. Даже потенциально. Проводят профилактические беседы. Сотрудники, конечно, у ну, нас закреплены и за партией, и за общественными организациями. Приходят беседовать, беседуют, узнают о наших планах, о дальнейших действиях. Ну, а служба безопасности Украины – это мои противники. А... Я противник нынешних судов, прокуратуры, службы безопасности Украины, то есть всех репрессивных органов. Я за унитарное государство Украины, даже без автономной республики Крым. Такой, какая она была, как Украинская Советская Социалистическая Республика, от Запада, от Закав... Закарпатья и до Востока до а... Харькова, как от Севера, от Черниговской области до южных берегов Крымского полуострова. Крым... Это должна быть единое государство без автономных республик, без земель и так далее. Чей Крым? Чей Крым? Крым украинский. А что с ним произошло? Я считаю, что э, в Крыму Произошел конфликт на основе гражданского противостояния в Украине. А что там делали зеленые человечки, которые позже признались зеленые президентом российской федерации? Армия, армия России да. Да, поддерживала тех людей, которые поднялись против власти Украины, центральной власти Украины. Вы считаете нормальным, когда иностранное вмешательство? Нет, я считаю это ненормальным. Вы это осуждаете? Конечно.